Всем мель, с вами Карамель. Сегодня мы будем играть на Сандроп РП «Будни полицейского». Будни полицейского. Так, сначала мы идем в оружейную, чтобы взять оружие. Берем тайзер, дигл, МП5, дыбинку и бронежилет. Блин, зря я взял дигл, его не надо было брать. Ну ладно, сейчас поедем в патруль, возьмем машину. Так, идем сюда, берем полицикар. Сейчас напишем, кто патруль. И когда я найду патруль, Так, я нашел себе помощника по патрулю, Рик Грантов. Он сейчас проводит гражданского и сядет ко мне, и мы поедем в патруль. Сейчас. Так, я подключусь, когда мы разберем. Так, все, я подключился. Мы едем в патруль. Так. Догоняемся в патруль. Так. Сейчас, наверное, будем чистить Wanted. Вы, наверное, не знаете, что такое. Сейчас вам покажу. Так. Это, получается, мы вводим команду Wanted. И смотрим, какие здесь есть преступники. И их едем ловим. Так, я сейчас прошу у напарника. Сейчас мы поедем ловить преступника. Посмотрим, какой есть, какой... Так. Какого ID скажи? Я поеду. Блин, кошка рвется ко мне в комнату, пипец. Мешает снимать. Если что, вы этого не слышали. Не показалось ли там... А вот это у нас уже тут пипец. Открою огонь. Или открою огонь. Раз. Два. Три. Так, сейчас мы с ним разберемся. Здравия желаю. Я офицер первый Максим Евгеньев. Так, не убегать или в тюрьму посажу. На вас наручники и в участок. Там разберемся. Так. Да блин, они у меня на... Извиняюсь. Один.
Б2 вроде. Ой, извиняюсь, что я говорю лишнее, но это надо. Так. Да, 9-1. Так, Рик, в участок. Я подключусь, когда мы уже его отвезем. Но я посадил в тюрьму того человека. Ну, а на этом все. С вами был я, Карамель. И на этом первая серия «Будни полицейского» закончилась. Всем пока и удачи.